Благодарю сердечно за, вашу, за, ваше участие, за помощь, что вы спонсировали мне лекарства. Это очень большое дело. Сердечно благодарю вас. Здоровья вам и всего Рада за вас, что вы, благополучно вас все. Слава Господу, и у нас все благополучно. Слава Богу. Привет там всем передавайте, родичам нашим. Вы то общаетесь там по интернету, а я, а я передаю привет. Слава Господу за все. Ждем праздника, вот, как оно будет. Хочется поехать в село, до Вали, до Коли. Но это уже Надя и Саша, как возьмут, значит, поеду. Ну no, пока, до свидания. Богу. Собрались в нашем дворе. Бог дает еще такую погоду. Я считаю, хорошая да. погода. Очень должна еще трошки потеплить. Ну, да. слава Богу. И сейчас не холодно. И сейчас не холодно. Да, да. Поэтому мы сейчас э, <свист> тут на, на, столе у нас <свист>, видим <и> знаки. Мы... <свист> Желание есть поучаствовать в вечере. И как раз уже и начало месяца, и, мы, и, и общение, и все будем сейчас общаться. И поэтому сейчас Александр Федорович, начнем мол молитвы. Начнем. Отец наш Небесный, слава и хвала Тебе, что Бог нашего спасения, радости, мира, надежды, Господи. мы вспоминаем смерть Иисуса Христа, но это совершена была великая победа над злом, над дьяволом над всякой нечистотою. Ты доказал свою благодать спасительную и нас включил в это число. Благодарим Тебя за все это. Благослови нас и наше общение, что слово Твое, чтобы было живым действием на нашей душе. И к славе Твоей да будет все, Отец и Дух Святой. Аминь. А стики же не было года, когда шла в жизнь? 47. А, ушла. 50. Когда умерла? Да, в Первая жене ты имеешь? Да. Когда да. умерла? Да? да. Ну, 50 лет исполнилось, да, 50. И рано. У нас тоже одни одногодки они. А вы не одногодки? Да. -а -а -а. Она в 80-м умерла. Mm -hmm. uh -huh. А в 81-м я уже пришла. А как вы к Богу пришли, нет, я просто... да. мама Ты, Ты тоже знаешь у нас не только мама, Ж... папа. Нет, а точно. прежнее поколение, дедушки там. Все. Жила в Шмальках вон да. И во сколько вы пришли? Ну, а я, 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 да. я в 16 лет. Дочка умна. А мы наш тоже. Дедушка верующий был, и папа, и мама верующие, А я в 40 лет прошла. Ну вот надо вот такая. Ну, а Толстолобик. Да, толстолобик не разрешали. Молоденьким власть, еще. Да, до 25 лет. Я же это Ну а если да, а если там и, в этот год написала заявление, хочу принять крещение, и в следующий, и так где-то года три, так, тогда 23 можно было. Yeah. Поэтому я в 56 году приняла крещение. Откуда такая строгость была? Ну, в членство попасть. Ну, потому что Власти, млад... молодежи не будет, а пож... старики это будут умирать. Это, и... и... а, это не, не, не вы Власти делали так. Молодежи не будет И Вам надо было заявление не в члены церкви писать, а для властей заявление, что я хочу быть членом церкви. Ну, но а церковь, церковь церковь передает уже. А церковь, а церковь, а церковь давала. Давали внимание, списки да. раньше, да, кто принимает крещение? О, да, ну, в райцполку. Показывали списки, списки да. Да, давали. Mm -hmm. А они все, всех знали, и по работе. Кто... И сразу на работу сообщают. Да, Те, да. кто крещение принял, сразу на работу сообщают. Знают, где все, и сразу на работу. О, баптистка, баптистка. Ну в 16 лет, когда вы покаялись, вы еще школьница были, да? У mm -hmm. да. в нее в папу звать Пилип Арсентьевич. Ты его знаешь, да? А в, в нього брат був Мусій Арсентєвич, А Мусій Арсентьевич внук Юра Науменко. А коли Арсентьевич по-моему? <реку> в 3-м году. Что было 60-й? Молодой он. Сколько лет? 69. О, oh, так це молодый. А що случилось? на рак заболел. Mm. А во время войны он раненый какой-то газовой пулей. Вот этот колено и доступный кость. Это было oh, yeah. А кто был старший? Пили Парсенцевич? Нет, Масин. Масин? Ну, не папа был с четвертого, а дядя был с первого, кажется. Мусій Арсентьевич був, був пресвитером у нас у... в, в mm, знаєш. А Пилип Арсентьевич в... десь на фотографіях є, да? Чи... Пилиповна, а ну скажіть, а то у вас брат був, погиб колись, да, этот mm -hmm. oh, да, mm -hmm. самый? Ну да, самые У нас сім дітей, детей, шість сестер, всі все, все живем. А, ні, нет, старший ні, Прошлый типа за прошлый А, тоже, а один брат только. Последний? Неверующий. Да. Последний? Отмывайся вот уж он и последний неверующий. Да. Нет, он не Витя. последний. А Витя у нас последний. Это... Ну, он в аварии попал. Учился в Днепропетровском институте. И приехал на каникулы зимой. Ну, и там где-то в клубе же у нас в селе были. Как обычно же молодежь. Много поприезжало студентов. У гости там до, до, своих родственников. И он тоже надо чем там знакомиться, с одной познакомиться. И пошли, там он здесь. Есть трасса такая, Белозерка, Днепрорудный. Да, да. На эти, на, на эти, как их, ну... Дискотеку же. Нет. Что соединяет это ж, Днепрорудный и Белозерку, это шахты там. Угу. И после, это, после ну, последняя смена уже, возвращались машины, а он с какой-то там девочкой же хорошо познакомился и решили пойти там просто чуть ли не в степи. Ты, наверное, видел эту. Построили автовокзал, не авто, а вокзал. Mm -hmm. Построили, но тогда еще он не действовал. И они с этой <с девочкой <с согласились пойти посмотреть, там он в строительном институте учился. Посмотреть, какие там конструкции. Это уже после рассказывала эта девочка. И назад возвращались, у поля дорога вот эта вот асфальтированная. непрорудная Белозерка. И они шли вот это по, по обочине. Ну, уже как нашли этого шофера, что сбивал их, так говорят, что они шли, вроде баловались. И как раз я ехала, а он отскочил что-то там и попал под машину. Ну, ничего. ну, в общем, не сразу он скончался. Сколько год было ему? 21 год. О, молодой, молодой, молодой. человек.